Местная влада спільно с Google Україна в рамках проекта розробила карту об'єктів комунальної власності, історичну карту Херсона, карту комунальних аварій міста. На этом форуме мы рассказали про проекты наши, которые мы совместно с компанией Google проводим городской совет и компания Google. Мы знаем, что у них есть у этой компании общедоступные средства информационной технологии, которые они ну, предоставляют. И городской совет тоже, пользуясь этими ресурсами, распространяет информацию, которой мы обладаем среди пользователей, всех устройств, устройств, которые могут с помощью интернета подключиться к сервисам Google и пользоваться им. Поэтому нам интересно, чтобы вся информация публичная предоставлена была. Вы видели на презентациях это объекты коммунальной собственности, которые нанесены на карте города, и любой горожанин может путем доступа просто к интернету открыть, посмотреть, какой объект, кем пользуется, сколько за это аренда получается. На